На конкурс «Дети читают стихи» для лабиринт.ру. Павленко Анастасия, 6 лет. Стихотворение про таленки Марины Тахистовой. Про таленки, веснушки на снегу. На них подснежник маленький проклюнется, ку-ку. И в роще за околицей откликнутся грачи. Земля водою моется, зашумят ручьи. Зима все упирается и ловит тишину. А тропка обрывается, споткнувшись об весну. Все началось протально, и каждый солнцу рад. Ботинки вместо валенок подковами стучат.